Я... Секундочку. Вам это надо сейчас толкаться. Мы снова сейчас опять будем назад. Сейчас упадет крепенье. вам ребята. Просто отойдите чуть назад, всем хватит, не переживайте. Просто чуть-чуть назад и все. Потом это все отступает. Мы понимаем, что мы помогаем, мы поддерживаем. День. мы находимся в Мироновке, Донецкой области. Территория максимально близко к серой зоне. Мы приехали как представители Харьковской правящих группы в рамках проекта, который финансируется Европейским Союзом. Это называется «Защита прав внутренних перемещенных лиц в Украине». Здесь присутствует наша команда юристов Харьковской правозащитной группы, которые приехали оказать правовую помощь, помочь разобраться с жителям города, или поселка, которому мы так и просто живем юридическими вопросами подготовить документы. В рамках проекта мы планируем работать до конца 2015 года. Планируем посетить множество городов, где находятся внутренние переселенцы Харьковской, Донецкой и Луганской области, которые находятся на украинской территории. Оказать, прежде всего, правовую помощь, собрать те вопросы, которые интересуют, и, соответственно, помочь нашим партнерам в сдаче гуманитарной помощи для наиболее нуждающихся лиц переселенцев. Это у нас уже повторный визит в этот регион. Мы были в Мироновке, в Луганске, в Светлодаре. В прошлый раз много людей обращалось за юридической помощью. Вопросы касались в основном разрушенного жилья, а также социальных выплат. Где мы были? Мы были в Донецкой, Луганской области, Краматорск, Славянск, Константиновка, как я уже называл, Луганская, Мироновка, Светлодар. Планируем заехать во все крупные которые контролируются Украиной. И в рамках этого мы еще раз даем гуманитарные пакеты. В принципе, неплохой содержательный гуманитарный пакет. И, конечно, основная наша цель – это оказание юридической помощи, разъяснение гражданам, как им поступать в сложившейся обстановке, когда непосредственно в момент разрушения шага. Если есть, то можно посмотреть, если нет, то скажите, это происходило. Давайте сначала. Самое первое. Документы, подтверждающие Это Настоящий журналист. Не разумейте, это a... yeah. не разъясни.